многие из нас работают очень давно на этом предприятии. И никогда не было к нам такого отношения, какое идет теперь. Я прошу прощения, мне очень обидно. Менялись руководители предприятий, Лазбока, Приборного завода «Электрон», Южного радиозавода. Были мэры, были председатели горисполкомов, были секретарей горкома партии. Но никогда никто так не относился к коллективу. Всегда относились с уважением. Я помню, как на заводе «Электрон» всегда директор говорил, люди должны утром идти по чистому городу на работу и приходить домой в уютные, теплые, чистые квартиры, подъезды. И все для этого делалось. И поддерживался отдел жилищно-коммунального хозяйства. Точно так же на Востбоке было. Я там начинала работать в ЖЭКе. Ну почему сейчас к нам такое отношение? Неужели мы хуже всех в этом городе? Или тут уже решены все проблемы, которые достойны внимания только наших коллектив? Я прошу прощения за свои эмоции. Но за все года вот нам приходилось работать и на четырехдневке, и зарплату мы не получали 6 месяцев. Ну, как-то это было, ну, все равно работаем, все равно выходим, надо ночью, идет снег. Утром рано, до да поздна сидеть, пока аварии не устранят. Все это делается. В течение года мы с вами неоднократно проводили акции протеста возле исполкома. Наша инициативная группа принимала участие и в работе сессии городского совета, и в работе заседания исполкома тоже городского совета. Результатом все-таки этого стало то, что тарифы утвердили с 1 сентября. Но ну, опять же идет сейчас судебное заседание, которое никак не закончится. Главное, с чем хочется обратиться к власти, мы не требуем чего-то сверхъестественного. Мы просим просто не мешать нам исполнять свои трудовые обязанности и вовремя рассчитываться за нашу работу. А то, когда открываешь интернет, ну это ж ну, караул, я не знаю. Такое впечатление, люди спрятались за вымышленными именами и пишут всякие гадости то я считаю, что эти люди, если они честно не могут написать свою фамилию, имя, отчество и сказать, что их не устраивает, они с таким же успехом могут пойти и сделать эти же гадости в том же парке, еще где-то там. Вот. А то, что наш коллектив готовит все эти мероприятия, ведет техническое сопровождение всего этого, чтобы нигде ничего не погасло, нигде ничего не случилось, об этом не пары суд. Поэтому очень обидно. Ой, я тоже, как и Наталья Николаевна, расстроилась, потому как я принимала участие в 2014 году, в 2015 году вместе со своим коллективом ходила и под исполком, и где мы только не ходили. 2015 очень трудный. Но когда я узнала, что 2016 год для моего участка вообще с 1 января... Э, Финансирование участка благоустройства будет прекращено. Это говорит о том, что в наших услугах не нуждается. Город убирать не надо, хотя мы уже почти все улицы э, подготовили к вывозу листьев. Э, при плохой погоде посыпать, оказывается, тоже не надо. Короче, ничего не надо. Но за нами стоят люди, стоят их семьи. И я просто боюсь даже ну, представить, как это все будет выглядеть дальше. Как-то получилось, что наш, наш участок не поддерживают, какая-то блокада Ленинграда. Честно говорю, при наличии четырех озеленителей на участке и 16 человек дворников, такой город содержать трудновато. Тем более после того, как нам передали э, парк 80 рича, парк э, второго микрорайона, это такие объемы, это клумбы, это деревья, это э, косить надо, гитары надо косить. Ну просто очень тяжело работать. Но что я вам хочу сказать. Э, если бы было соответствующее финансирование... Мы могли позволить себе добрать людей, которых нам не хватает. Мы могли бы честно, с высоко поднятой головой выполнять работы качественно, хорошо и вовремя. Поэтому мне хочется, чтобы эту блокаду сняли, чтобы к нам повернули лицом, чтобы нас услышали и дали нам возможность работать качественно. На прошлой неделе к нам приходил Маргура, конкретно наш же, он приходил посмотреть, как мы работаем. Я хочу сказать, я руковожу коллективом и дворников, и слесарей, и плотников, Все, кто есть, все находятся под нашим контролем. Значит, все люди были на своих местах. За их работу отвечаю лично я. За мою работу отвечает начальник. За работу начальника отвечает непосредственно наш руководитель. И хочется сказать, и мэру, и всем. Мы работаем. Да, правда. Дайте нам работать. ЖЭК убранный. Если есть какие-то претензии, заявки, приходите в ЖЭК, не хотите к мэру. Приходите в ЖЭК. Пусть не получилось сегодня, получится завтра. Мы обязательно вам поможем, сделаем. Все устраним, все поможем. Я работаю юристом а 4 года на данном предприятии. До цього часу я постійно проживала в Олександрії, хоча і зараз і вихідні, і святкові дні. Я проводжу там, там проживають мої батьки, знайомі. І от в засобах масової інформації, жовтий ход неодноразово. Доповідають інформацію, що от в Олександрії ліквідували жеки, послуги по утримання будинків та прибудинкової утримання будинків та прибудинкової території надає управляюча компанія. І що всі ці обставини призвели до значного покращення послуг. Але як споживач даних послуг, не батьки, я можу сказати, що це не так. По перше Послуги по утриманню будинків там надає не управляюча компанія, а аналогічне нашому підприємству комунальне підприємство Житлогосп. Щодо ліквідації жеків, так їх можливо формально ліквідували, тому що змінилася тільки назва. Замість жеків стали приватні підприємства. Хоча і керівництво там, і всі особи залишились ті самі. Тому я вважаю, що так однозначно говорити, що з ліквідацією жеків. Утримання послуги по утриманню будинків стануть кращим, я вважаю, неможливо. Так і в Олександрії, як були проблеми, так вони і залишаються. Це і протікання покрівлі, це і невідремонтовані під'їзди. Хочеться всім сказати, що в настояще час, коли городські власті спілкуються з населенням міста, вони говорять, що житі нічого не діють. Поэтому оплату можно не производить за работу, которую выполнили жеки, А все прекрасно понимают, что когда мы идем в магазин, сначала нужно заплатить денежки, чтобы вам дали ваш товар. Поэтому я призываю всех жителей города не обращать внимания на такие провокации, так сказать, со стороны городских властей, а смотреть самим. Если жек что-то не делает, на это можно указать в руководство жека, можно в руководство ПЖРО это донести, какую работу, что, как сделал. И поэтому, если мы будем платить понемножку и накапливать какие-то суммы денег, потом будет легче в весенний-летний период производить работы больше. Зимой понятно, что работ будет меньше, будет обслуживание, будут какие-то осмотры и мелкие ремонты. А весенний-летний период, если мы накопим денежки по дому, потом можно будет выполнить какие-то работы. И поэтому наш коллектив, я думаю, всегда повернется лицом к жителям. И если будут какие-то недоразумения, мы во всем этом разберемся. Работу нашего коллектива и администрации, и профсоюзного комитета считаю удовлетворительной. За мое время работы, я прошел с 2002 года, поменялся не один мэр в нашем городе. Но такого недоверия и унижения, как сейчас, не было еще ни разу. Мы обслуживаем старый район города. А действительно, у нас дома все от Первомайской, которые в 50-х годах строились, и до Богуна в 70-х годах. Там не было во многих домах, практически в каждом, капитальных ремонтов. Вот я хотел бы городской власти спитать, когда будут производиться там эти ремонты, и почему наш новый мэр заявил в СМИ, что кто будет вступать в СББ, тому будет помогать. А остальные наши пенсионеры, что там проживают, они что, дома 12-квартирные, 14-квартирные, де они возьмут деньги на капитальный ремонт. Если жесткая кровля, никогда не делалась, я даже перечислю некоторые дома. Вот взять Хмельницкого, 20, -й, 10, -й, 8, -й, 7, -й, по 8 марта 2, 1 марта 7, -й, 9, -й, 21. Вот они писали письма мэру в ЖКХ для проведения капитального ремонта жесткой кровли. С момента ввода в эксплуатацию ни один ремонт по жесткой крови капитально нигде не проводится. Одни обещания, и ответ на модель. Вот. И вопрос второй, на кого он хочет бросить этих пенсионеров, которые строили целый город и стали часть города? Чем может наше городское начальство помочь жильцам в плане капитальных ремонтов? И еще один вопрос, когда будут возвращены деньги, долги городского исполняемого комитета власти, КП ПЖРО, который нам задолжался Вот все вопросы интересно было послушать. Дорогие коллеги, наши гости и обязательно жители города. Вот уже месяц мы наблюдаем, значит, какое отношение к нам. Хочу сказать, что местная Влада, яка пришла, значит, пришла на борьбе с нашими тарифами. Потому что весь год мы все время боролись, мы все время что-то доказывали, мы все время стояли на разных сторонах баррикады. И сейчас эта баррикада продолжается. Но надо уже абстрагироваться от того, что мы уже, мы предприятие осталось, а инициативная группа, это инициативная группа, а новая власть ⁇ это власть, которая пришла защищать интересы всей территориальной громады. И мы с вами такая же громада. И не просто громада. Мы коммунальное предприятие, которое по закону про местное самоувредувание, местная влада должна защищать и помогать. Мы постоянно что-то доказываем. Мы постоянно доказываем, что мы работаем. Но как можно говорить о том, что коллектив не работает, люди? Вы работаете, и вы хотите за эту работу получить достойную зарплату. И хотите быть коллективом, хотите быть социально защищены. Вот том, о чем люди говорили. Мы хотим приходить, чтобы в трудовой книжке было записано, что это представитель коллектива, о том, что эта запись дает ему право на трудовой стаж, на пенсионный стаж, и он будет знать, он знает, что он будет защищен. Нас предприятие все время обвиняет в том, что предприятие работает по-старому. Вот, да, какие-то есть элементы по-старому, какие-то по-новому, но мы хотим работать по-новому. И мы все время на всех собраниях с интенсивной группой говорили о том, что мы хотим работать в новых условиях. А новые условия – это то, что мы сейчас перешли. Мы каждому дому оказываем услуги. Каждый дом платит и каждый дом спрашивает, что сделали и что не сделали. Но для того, чтобы считать по каждому дому этот расчет, Сами люди должны знать, что они... И мы, как техническая служба, кто, кто занимается техническим состоянием, но и сами люди. Почему это 869-я постанова, сейчас на которую мы перешли, она дает право варьировать нашими услугами. И если действительно в этом доме был сделан капитальный ремонт трубопроводов и не надо просто обслуживания, эти деньги аккумулируются и не будут направляться на кровлю. Но ни одна копейка из тех денег, которые... Заходят на предприятие, она не будет потрачена просто так. И то, что нас обвиняют в том, что чуть ли не тут уголовные дела, крадишки и так далее, товарищи. У нас было много проверок. У нас проверяют бесконечно кто-то. У нас есть человеческий фактор. У нас есть ошибки. Ошибки, и они есть в каждом предприятии. Они есть в каждой установке. Но у нас нет злоупотреблений и у нас нет крадишки. И говорить с под камеру, о том, что да, здесь есть уголовное дело, и там есть уголовное дело, товарищи, без суда уголовного дела не будет. И только суд может определить, кто виноват. И я еще обращаюсь, опять же, к жителям города. Уважаемые товарищи, вы видели эту борьбу за тарифы целый год. На нашей стороне, не на нашей стороне, но тем не менее каждый должен понять. Если нет денег, нет товара и нет услуги. И поэтому призывы к тому, что не платите, это, я считаю, провокационные призывы, и мы так считаем. Это призывы, которые будут приводить к банкротству предприятия. Этого нельзя допустить. Мы рабочий коллектив. Мы коллектив, который работает и на хорошем счету и в городе, и в области. И, пожалуйста, мы поворачиваемся к лицом и повернулись к населению. И я вас прошу, население, повернитесь точно так же к нам. Вы, ваши деньги, наши работы. От того, сколько вы заплатите, вовремя заплатите, будет зависеть так же, как работает коллектив. И сказать, вы ничего не делаете, сидит коллектив рабочий, работающий, и сказать, что вы ничего не делаете, ну, я считаю, это тоже идет как провокация, как пресен на наш коллектив. И я считаю, что я хочу от своего имени поблагодарить этот коллектив за то, что он есть, за то, что он рабочий. И я думаю, вместо того, чтобы пришли новые люди, может быть, им еще сложно понять, они поймут, что коллектив нужен, коллектив будет работать и работает. Может быть, иногда надо голову склонить перед таким коллективом, который в таких условиях, при такой заработной плате, работает, выживает и как-то борется, а не ставить ему подножки. У меня все, с праздником вас. Я думаю, что коллектив наш есть и будет, ну, а работу в администрации профсоюзного комитета признать хорошей. Всех благ! И мы есть и будем.